Всем привет, и я знаю, что это я совсем наклеила, снимаю видео в полчаса ночи, но извините, пожалуйста, что я вас беспокою, но у меня что-то с кошкой, и она как-то дышит. Я не знаю, что с ней. Помогите, пожалуйста. И пишите мне в комментариях, что можно сделать. Потому что, смотрите, она орала полчаса назад. Вот, покажу. Секунду. Вот моя бедняга. Видите, видео снято ночью. Но все же я постаралась. Помогите, пожалуйста, напишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Можно ли что-нибудь сделать с ней? Она как-то дышит. Я ее взяла на руки. Она какая-то тепленькая. Вот моя малышка. Бедненькая моя. Потерпи. Пожалуйста, напишите в комментариях. Просто, пожалуйста, напишите. Вот. Напишите мне в комментариях, я не знаю, что делать. Мама, может, вызовем врача? Хотя у нас денег нет. Вряд ли они сейчас приедут. Ну, в смысле, деньги есть, но только на еду. Ну ладно, у нас деньги есть. Вы знаете об этом. Но я не знаю, что делать. Вот моя малышка уже спокойно. Она дышала как-то нервно. Сейчас уже успокоюсь, поэтому можете не волноваться. Все. Но я отправлю это видео на YouTube. И вот, знаете, я вас всех очень сильно люблю. Я просто, у меня слезки радости, что моя кошка ему родила, она уже потихоньку успокаивается. Потому что я знаю, что она может родить. Я не знаю от кого. Ведь я ее на улицу не пускаю. Во-первых. А во-вторых, я не знаю. Она бедная дышит. Пойдем к нам. Пойдем к моим подписчикам. Вот моя малышка. Пожалуйста, подскажите, что делать. Не знаю просто. Вот. Так вот лучше. Да, вам так меня видно. Вот моя миленькая, хорошенькая кошечка. Кстати, я купила на рынке антистресс. Мне мама подарила на Рождество. Я забыла вас сказать. Что ты кричишь, моя лапочка? Я не знаю, что делать. Так вот. Секунду. Ой. И нечем смеяться. Если вас беспокоило, знаете что? Пожалуй, я завтра сниму видео про... Завтра я буду снимать видео. Вы не знаете, но у меня сломался микрофон. И я вообще в доску обнаглела. Я не выпускала видео с первого по 7. Не люблю математику. В общем, я не выпускаю видео целых 8 дней. Простите меня, пожалуйста, если сможете. Потому что я, правда, не думала, что микрофон сломается. Но вдруг просто так мама его нечаянно водой залила. И правда, это правда. И пишите мне в комментариях, что да, у меня
одного подписчика. Но я вас всех очень люблю. Если вы хотите, чтобы я с вами была, моя хорошенькая, что с тобой, котеночек мой хорошенький? Так вот, если вы хотите, чтобы я снимала видео почаще, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Вон там внизу. Я вас всех очень люблю. Всех целую. Пока-пока. I love you. Мои любимые, дорогие подписчики. Я вас всех поздравляю с Рождеством. Да, пускай какая-то мелочь, но все-таки Рождество. Поздравляю вас. Если вы хотите, чтобы я сняла, что мне подарили на Рождество, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если мы наберем на этом видео, на этом видео хотя бы 5000 лайков, то обязательно побегу прям, правда, я не шучу, побегу, быстро посмотрю, если будет 5000 лайков, то я тут же снимаю новое видео. Может, даже будет неделя новых видео. Я вам покажу, что мне подарили на Рождество. Да, мне подарила мама на Рождество. Подождите секунду. Пап. Слушай, надо скоро вызывать. Я не знаю, что с моей кошкой. Так вот, подарила на Рождество. Ну что с тобой, моя мальчик? Все. Всем удачи. Всех люблю. Целую. Пока-пока. Все, точно пока.